На телеканале БТБ продолжается телемарафон Парламентские выборы 2014. Спасибо, что вы с нами. Появилась первая информация об активности избирателей. Ее озвучил председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Ахиндовский в ЦИК. Работает наш корреспондент Оксана Прыжка. Она с нами на связи. Оксана, здравствуй. Расскажи подробности. Да, действительно, первая появилась в центре -Центр избиркоме первая информация о явке избирателей. Ее обещали вывести на информационное табло, но оно, статистика так и не появилась. Но с этой информацией можно ознакомиться на сайте центра избиркома. По данным ЦИК по состоянию на 13:30 по 149 округам из 198 проголосовало почти 20% избирателей. Что интересно, примечательно, что наиболее активные избиратели в Кировоградской области, где явка составила почти свыше 25,5%. Примечательно также, что, например, в Донецкой области, где идут военные действия, явка избирателей почти такая же, как в Одесской области, где, в общем-то, ситуация спокойна. Так по Донецкой области по 10, по 10 округам явка составила свыше 14,5%, тогда как по 7 округах Одесской области не дотягивает до 14%. Примечательно также, что практически равна явка во Львовской и, к примеру, Днепропетровской областях. На 12 округах одной и на 12 другой областей проголосовали почти 19, свыше 19,60% избирателей. Ну и традиционно достаточно активные избиратели в Киеве явка составила по 10 округам почти 21%. cent На последнем брифинге глава Центризбиркома Михаил Ахендовский сказал, что ЦИК создал все условия и приложил максимум условий, дабы обеспечить волеизъявление всех граждан на территории Украины. В том числе для беженцев из Востока была разработана и предложена схема упрощенного голосования, альтернативной той, которая была применена во время президентских выборов для беженцев из Крыма. Предлагаю послушать статистику от Михаила Хендовского. На внеочередных выборах депутатов Украины 190 тысяч 200 человек воспользовались возможностью временного изменения голосования без изменения избирательного адреса. Также по упрощенному механизму они обращались в органы ведения государственного реестра избирателей. От них требовалось лишь предъявить паспорт с зарегистрированным местом жительства в Донецкой или Луганской области для того, чтобы быть включенными в списки избирателей на удобных для них избирательных участках. Ну и очередной плановый брифинг главы ЦИК ожидается в 14.30, после чего мы сможем сообщить вам более свежую информацию. Что ж, спасибо, Оксана. Будем с тобой на связи. Оксана Прыжка была с нами на связи из ЦИК. Ну а мы продолжаем выпуск. Президент Украины Петр Порошенко в день выборов посетил освобожденный Краматорск. В зону АТО он прибыл на вертолете. Глава государства побывал на оборонительных сооружениях, ознакомился с ходом голосования на двух избирательных участках. Петр Порошенко подчеркнул, что приехал в зону Ато, чтобы защитить избирательное право военнослужащих. Ми визит сюда сегодня, сами в день выборов. Мой визит сюда сегодня, именно в день выборов, направлен на то, чтобы, во-первых, защитить избирательные права людей в погонах, потому что когда надо защищать Родину, все о них помнят. А когда надо было дать им право проголосовать, у нас сегодня, к сожалению, две трети военнослужащих, находящихся в зоне АТО, физически не имели возможности быть включенными в реестр избирателей. И только то, что нам удалось организовать фактически за 48 часов, позволило более 10 тысячам военнослужащих, которые рассредоточены по всей зоне АТО, выбрать себе власть, реализовать свое конституционное право. И это чрезвычайно важно. А вот премьер-министр Арсений Ценюк уже проголосовал вместе с супругой и младшей дочерью. После этого, отвечая на вопросы журналистов, глава правительства так сказал о своем возможном премьерстве. Все зависит от результата выборов, исключительно от волеизъявления украинского народа. Чего я учил, Чего я ожидаю от выборов? Объективно, я ожидаю изменений в стране, изменения как политического класса, так и подходов политического класса к стране, к ответственности, к реализации того, чего ждут миллионы украинцев. Поэтому надо подбить результаты голосования и к работе. Треба результаты голосования и до Нынешние выборы станут важным шагом обновления украинской власти. Об этом сказал председатель Верховной Рады Александр Турчина во время голосования. Он пришел на избирательный участок вместе с супругой. Спикер выразил надежду, что выборы пройдут честно, без нарушений и фальсификаций. Он также надеется, что уже сегодня вечером можно будет спрогнозировать архитектуру нового парламента. Я очень надеюсь, что мы сможем получить демократическое, проевропейское, патриотическое большинство. И это большинство в Новой Верховной Раде достаточно быстро сформирует новое правительство. И Украина пойдет европейским путем, путем обновления, путем строительства сильной независимой страны. Патриарх Филарет пришел на выборы перед богослужением. Святейший решил сначала исполнить гражданский долг, а уже потом возглавить службу Божью в успешных выборах и мире в Украине. Он отметил, правильный и истинный выбор украинского народа сейчас важнейший и в духовном плане. Ведь к власти снова рвется много коррупционеров. Наш священный синод призвал весь украинский народ прийти на эти выборы потому что эти выборы судьбоносные. Кроме того, призвал голосовать за тех, кто отстаивает Украину как государство в борьбе с агрессором. И голосовать за тех, кто будет бороться против коррупции. Потому что коррупция ⁇ это враг Украины номер один. Сильнее, чем внешний агрессор. В Закарпатской области правоохранители предотвратили серию терактов. Об этом сообщил замминистра внутренних дел Украины Сергей Яровой. Оперативники задержали группу лиц, которые планировали теракты во время выборов. Также Сергей Яровой рассказал, что к охране правопорядка в Донецкой области привлечены почти 4,5 тысячи сотрудников внутренних дел. В Луганске около полторы тысячи. Всего в Украине сегодня работают почти 84,5 тысячи правоохранителей. Помимо этого, до 20 тысяч силовиков обеспечивают порядок в местах проведения выборов и около 5 тысяч личного состава находится в резерве на случай возникновения чрезвычайной ситуации. Тем временем украинские военные продолжают фиксировать прибытие техники и живой силы в подконтрольные боевикам района Луганской и Донецкой областей. Об этом заявил заместитель руководителя инфоцентра СНБО Владимир Полевой. В вооруженных столкновениях за минувшие сутки в зоне антитеррористической операции не зафиксировано. Потерь среди украинских бойцов нет. На время проведения выборов силы АТО находится в усиленном режиме несения службы, чтобы обеспечить безопасность избирательного процесса и предупредить возможные провокации и теракты. Накануне украинским бойцам удалось обезвредить группу диверсантов, которые планировали теракт в Луганской области. Вчера во время разведывательно-поисковых мероприятий в районе населенного пункта Камышное Луганской области пограничники совместно с взаимодействующим подразделением ВСУ обнаружили тайники диверсионной группы боевиков, в которых они готовились к проведению теракта. Также во время проведения дальнейших поисковых мероприятий вдоль проселочной дороги были обнаружены две растяжки гранат и две противопехотные мины. Парламентские выборы в Украине будут признаны состоявшимися и легитимными, несмотря на отсутствие голосования в некоторых областях Украины. Такое заявление сделала глава делегации наблюдателей парламентской ассамблеи ОБСЕ Дорис Барнет. Наблюдатели отмечают хорошую организацию избирательного процесса. Основной проблемой этих выборов является большое количество переселенцев. И не все из них могут воспользоваться правом на голосование в день выборов. В свою очередь, председатель краткосрочной миссии наблюдателя ОБСЕ Кент Харштед выразил надежду, что и в дальнейшем голосование будет проходить в спокойной обстановке. Учитывая сложную ситуацию в стране, мы полагаем большие надежды на выборы и видим высокий уровень их подготовки со стороны Украины. Несмотря на то, что мы слышали о случаях насилия, мы надеемся, что этот день пройдет очень мирно и с участием большого количества избирателей. По состоянию на 12 часов дня открылись 102 заграничных участка и 112. Первыми голосовать на внеочередных выборах Рады начали украинцы в Австралии. На зеленом континенте создана участковая избирательная комиссия при посольстве Украины в столице Канберри. На ней смогут отдать свой голос более двух тысяч украинцев. После Австралии к голосованию приступили наши соотечественники, проживающие в Японии, Южной Корее и Малайзии. Для них избирательные участки открылись в два ночи по Киеву. Последними проголосуют жители Сан-Франциско. В России можно отдать свой голос в шести городах. В Москве, Санкт-Петербурге, Нижнем Новгороде, Ростове-на-Дону, Новосибирске и Екатеринбурге как проходят выборы за рубежом, нам расскажут наши соотечественники, которые пришли на избирательные участки. С нами в эфире сегодня уже были представители украинского электората из Японии и Греции. Сейчас на связи со студией украинец Андрей Ильин из Берлина. Андрей, здравствуйте, вы меня слышите? Здравствуйте, да. Расскажите, как организован избирательный процесс в Германии? проходит все спокойно, все нормально, э, людей достаточно много, но очередей нету, комиссия работает достаточно слаженно. Э, сейчас э, уже было приблизительно э, принято около 400 человек, в принципе количество выборцев э, сверх 18 тысяч, но э, мы ожидаем явку около двух. Какое настроение царит у избирателей? Настроение хорошее, у многих праздничное, есть, конечно, люди уставшие, некоторые не знаем, а почему, но, в принципе, общее настроение очень хорошее. Как вы считаете, предстоящие выборы, они изменят что-то в нашей стране? Все, кто сегодня пришли на выборы, я лично очень надеемся на то, что нынешние парламентские выборы приведут нас в Европу и сделают из нашей страны настоящую европейскую страну с европейскими ценностями. Что ж, спасибо вам, Андрей. Напомню, с нами на связи из Берлина был Андрей Ильин. Он рассказал нам, как проходят выборы в Германии. Ну а далее марафон продолжит мой коллега Николай Матвеев. В студии он встретится с аналитиком гражданского объединения «Опора». Будут говорить о ходе выборов, проблемах и нарушениях. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Встретимся с вами уже меньше, чем через час.